Возможно, есть места красивые, но я еще там не была. А места свои родные с детства я не забуду никогда. Красота кругом такая, куда вокруг не посмотри. Поля, луга, цвета свои меняя, радуют глаза мои. И манят меня, на нас ты погляди, красоту и пользу нашу оцени. Даже речка, мой малый Кинель, хоть и мельчает не по воле своей, но старается, не сдается, и вода по руслу льется. Здесь я купаюсь с друзьями, аж брызги летят, уходить отсюда они допоздна не хотят. Здесь рыбки сверкая зовут меня вдали, но дом покидать еще пора не пришла мне. Я верю, есть места красивые, и я еще там не была, но просторы мои родные останутся в памяти навсегда. Эти строки я писала, когда мне было 10 лет, но повзрослев, уехала из своих родимых мест. Окунувшись в городскую суету, восхищалась новизной вокруг. Вот они, места красивые, мне так показалось вдруг. Прошел год, затем и два, и три, но не в этом суть. К своим родным просторам душа тянется отдохнуть. В родимый дом, где выросла под любящим крылом, где все до боли мне родное, где каждый кустик мне знаком. Что будет впереди, не знаю, и где бы не пришлось мне жить, свой край родной, любимый, никогда я не смогу забыть.